телеканале «Первый Мытищинский», программа «Вечер у камина», в студии Алсу Калимуллина. Здравствуйте. И сегодня у нас в студии необычный гость, грандмастер мирового уровня по боевым искусствам Михаил Грудев. Здравствуйте, Михаил. Здравствуйте. Большое спасибо, что нашли время и пришли к нам в гости. Ну, а вообще людская молва дело такое, что и до нас долетело. Расскажу предысторию нашего с вами знакомства. К нам обратились телезрители и рассказали, что каждый день во дворе, во двор выходит мужчина, который вешает грушу и начинает заниматься зарядкой. Что интересно, долго. Вы собираете вокруг себя детвору, в общем, соседей любознательных. В общем-то, они нам и подсказали тему и героя, и мы вас нашли, Михаил. Хотя было непросто. Это приятно. Ну, а вообще хочу сказать, и не буду скрывать, что, готовясь к нашей программе, мне было достаточно сложно. Мне пришлось изучить множество материалов, поскольку я очень далека от темы единоборств, но для меня это полезный опыт. Вот скажите, когда для вас началась эта история, ну вот та отправная точка, когда она случилась? Ну, я думаю, что у каждого человека своя жизнь начинается с детства. Ну, естественно, с детства у меня пошла такая желание, любовь такая вообще к единоборствам. Наверное, это было в силу моего характера, потому что я никак не хотел допускать, чтобы кто-то там надо мной давлел, чтобы кто-то мог меня оскорбить, обидеть. Мне всегда хотелось отстаивать свои позиции, свои устои. И поэтому, наверное, я всю жизнь об этом думал, и до сих пор я об этом думаю каждый день. И поэтому уже все это вылилось в сегодняшний день, в боевые искусства, уже выстроилась определенная система, и этой системой принципов, о которой я попозже расскажу, мы уже пользуемся, ее продвигаем в свет. Ну, вы ведь не, ну, вот вы говорите, в детстве к этому пришли, вы полюбили спорт, нужно было предпринимать какие-то действия, да, было определенное время, вы росли в это время, но все-таки вот тот этап становления, когда по-серьезному начали заниматься единоборствами. Понятно, что в детстве для мальчиков спорт это хорошо, но вот тот именно серьезный этап. Ну, я могу сказать так. До службы в армии я занимался разными видами восточных единоборств, в частности карате, да и все в моем возрасте, кто мои одногодки, они все прошли через карате, которое, в принципе, даже было запрещено на то время нашим законом. Потом я попал в армию. В армии я был в группе рукопашного боя показательной. Служил я в отдельном десантно-штурмовом батальоне, в учебно-разведывательном десантном батальоне. Там я был в группе, показательной группе рукопашного боя, уже понял, что есть разные виды единоборств, и об этом уже серьезно додумался, что я всю жизнь свою построю таким образом, что она будет как раз связана с боевыми искусствами. Потом уже после службы в армии я пошел в секцию УШУ. Занимаясь в секции УШУ несколько лет, я достойно очень выступал на соревнованиях по таким направлениям: китайский рукопашный бой, саньда, довольно-таки успешно выступал. Занимался такими стилями, которые чань-цуань и тайцзи-цуань. Ну, для многих это может быть что-то непонятное, но, да, в общем, неважно. Но я понял только одно, что для меня это совершенно не подходит, потому что я прекрасно понимал, не понаслышке, что такое настоящая драка, и когда она возникает стихийно, и когда там никаких правил нет, и то, что я занимался УШУ, это совершенно не отвечает всем моим требованиям, которые для меня были нужны. И я в прямом смысле молился Богу, чтобы Он мне дал возможность научиться и понять, как правильно выполнять упражнения, для того, чтобы они в действительности отвечали моим тем рефлексам, которые могут меня защитить. И, естественно, Бог все слышит, потому что стучите, и вам все время откроется. И попались мне люди, которые рассказали мне о принципах боевого искусства, именно русского направления, нашего отечественного, в котором есть свой движок, который отвечает всем требованиям физических наших действий, которые
не только свойственны с ведением боя, уличной драки, а это позволяет выполнять все физические и двигательные функции любого человека в процессе жизнедеятельности, на работе, в быту и так далее. Это, конечно, было для меня, естественно, большим открытием. Я сначала не понимал это, потому что каждый человек, особенно спортсмены, смотрят на наши тренировки и на наши упражнения. Они могут даже посмеиваться над этим, потому что это совершенно не связано со спортивной тематикой. И люди уже начинают, уже более кто опытный, кто уже прошел какие-то этапы, высокие этапы спортивных единоборств, они уже начинают видеть рациональные зерна, то, что мы делаем. Поэтому с русским рукопашным боем, с русским стилем я познакомился в начале 90-х годов, и что послужило для нас очень большим подспорьем. Именно потому, что в те времена, многие знают, кто мои ровесники, что в 90-е годы очень было сильно развито, в прямом смысле, в некоторых провинциальных городах и бандитизм был, и все. И, кажется, не в некоторых, а нам просто хотелось, да, нам просто действительно хотелось, чтобы мы чувствовали себя безопасно, и для себя мы просто не видели другого выбора, как заниматься вот этим, чем мы сейчас занимаемся, для того, чтобы себя чувствовать безопасно, комфортно в жизни. Но сейчас времена изменились, слава Конечно. Богу, Да. и сейчас это уже совершенно другая история. Это уже не самооборона, правильно я понимаю? Это уже спорт, равновесие душевное, духовное в том числе. Правильно. Я больше того скажу. На самом деле мы, значит, в 2006 году мы зарегистрировали нашу федерацию, назвали ее «Боевое искусство ИЗВОР». Она международная организация. И дело в том, что вот это боевое искусство, которое называется ИЗВОР, которое построено на принципах основных таких мощных, это не наука разрушать, это не наука у кого-то бить и кого-то избивать или еще что-то. Намного глубже, потому что в первую очередь должна быть духовная основа. Духовная основа состоит в том, что мы должны все делать по совести, мы все христиане, и, естественно, мы принимаем к себе всех людей религиозных конфессий. В то же время наша задача сделать, чтобы любой человек в любом возрасте, любого пола мог научиться двигаться так, чтобы ему было старость не в тягость, чтобы ему было всегда комфортно, легко, чтобы он мог научиться стать выносливым, чтобы его движения были точные, чтобы он владел своим телом. Представляете, как мне некомфортно, да, рядом с вами сидеть, это надо постоянно осанку придерживать. Ну, я скажу, что по этому поводу, по поводу осанки, не обязательно специально себя там как-то держать и все. Надо, чтобы тебе было всегда удобно и комфортно. Лучше за этим следить. Вот. Следить за тем, чтобы любые твои движения для тебя выполнялись легко. Ну и когда для человека все легко, то он счастлив. Абсолютно это верно. Вот наша задача. Но, Михаил, а кто приходит на ваши мастер-классы, занятия? Что это за категория людей? Это молодые ребята, это дети, может быть, это люди пенсионного возраста, которые решили начать, может быть, начать новый этап в своей жизни? Очень хороший вопрос, потому что на него очень хочется ответить. Дело в том, что, как я сказал, наша концепция, она для всех. Совершенно для любого человека. Если это может быть подросток или, например, взрослый человек. А теперь я расскажу, кто и какие люди к нам приходят и куда меня приглашают. Естественно, то, что мы делаем, на то, что я потратил огромное количество своих лет, много десятков лет, это все подходит для людей, которые занимаются, выполняют специальные военные задачи, что связано с ближним боем. И меня неоднократно уже приглашали на занятия
чтобы я проводил занятия для спецподразделений. Опасный вы человек, Михаил, однако. Нет, мы должны сделать так, чтобы мы были не опасные, а наоборот полезные. Потому что очень приятно себя ощущать, когда люди с тобой себя чувствуют в безопасности. Вот это самое главное. Поэтому все мои близкие, все мои друзья, я думаю, меня, надеюсь на то, что они меня ценят за то, что они со мной себя чувствуют комфортно. Вот это мне важно. Вот. Потом, очень важно, что нашей темой, вот, связанной с боевой гимнастикой, которую я разработал, могут заниматься люди всех возрастов, особенно в пожилом возрасте. У меня уже был опыт, я проводил занятия с людьми, которые пожилого возраста, и, конечно, они были все в восторге, потому что они в конце своей жизни, можно сказать, они для себя нашли такие фишки, такие движения, которые им позволяют дальше жить более раскованно, более раскрепощенно и двигаться, и так далее, и так далее. Дальше. Естественно, ко мне обращаются спортсмены. И спортсмены не просто там какого-то среднего уровня, а и высокого уровня, которые добились высочайших результатов в спорте. Ну, например, чемпионы Европы по боксу, чемпионы мира по боям без правил, причем неоднократные чемпионы мира, приезжают мне из других стран, например, из Германии, да, вот, чемпионы мира по боям без правил. Я со всеми дружно себя, я уважаю любой вид спорта, но я хочу сказать одно. Чем мы отличаемся от спорта? То, что в любом спорте есть правила и есть определенные законы. Так вот, наша задача – приспособиться к любой работе жизнедеятельности. Да, конечно, мы должны уметь постоять за себя. Да, конечно, мы должны, если надо, вступить в бой. Причем с минимальными затратами наших усилий. Это основная задача. Да, мы должны выполнять любую работу. Полы помыть, поколоть дрова, поносить что-то тяжелое, пройти огромное расстояние и не уставать, выполнять какую-то мелкую моторику. При этом мы в себе воспитываем и такую кропотливость, выносливость. И все эти качества, которые присущи человеку в его двигательных каких-то навыках, мы развиваем точность, своевременность, естественно, простоту, естество. Мы развиваем такие качества, как большая выносливость, про которую я уже сказал. Ну и самое главное, чтобы нам было все легко и свободно. Любые движения, и мысленные в том числе, должны быть для нас свободные. Поэтому духовное первичное, как мы думаем, как мы размышляем, а материальное, как мы двигаемся, это вторичное. Пока так скажу. Хорошо, но судя по тому, что вы говорите, к вам приходят вообще все, женщины в том числе. Конечно. Да. Девушки, женщины. Да. А для чего они приходят? Они хотят научиться защищаться от плохого мужа, от хулиганов на улице, или это просто вот тоже какой-то образ жизни? Я сейчас расскажу. Вот ко мне приходила одна женщина, которая работала в театре, и она уже в таком, ей было далеко за 40 лет, вот, и ей нужно было освоить пантомиму, то есть она понимала, что ее тело не слушалось. И вот она пришла ради этого, для того, чтобы прочувствовать в себе вот эти степени свободы в своих суставах, чтобы прочувствовала свое тело, чтобы она могла им управлять. Вот из этих соображений раз. Бывает, женщины приходят, которым действительно надоело, что их обижают. И я скажу, что те женщины, которые у меня занимаются, они достигли хороших очень результатов, и это я горжусь этим, что они могут за себя постоять, да, они борются с парнями, которые могут быть физически сильнее их, но техника рулит, они побеждают даже их. Это мне очень приятно, то, что наша тема работает и на женщинах, и у мужчин, и так далее. Она работает для всех, еще раз повторяю, для всех. Ну а сколько нужно времени, чтобы научиться, или это все настолько индивидуально? Вот можно сказать, что этим надо заниматься всегда,
а можно сказать, что и, как вы сказали, индивидуально. Нет однозначного ответа никогда и нигде, потому что панацеи на все нет. Я скажу так, свое дело надо любить. Если ты его любишь, ты им будешь заниматься всегда. Это, например, вот как какой-нибудь хороший гитарист, тот же Зинчук или Кузьмин, вот, он с гитарой просыпается, с гитарой в руках засыпает, потому что он это дело любит. Если бы он делал бы, сам бы себя заставлял, то бы он бы не был одним из лучших гитаристов у нас, например, в России, да, в Советском Союзе на то время. Ну вот и я то же самое, я просто это делаю всегда. Поэтому я каждое утро выхожу на зарядку, поэтому я принимаю людей, которые приезжают ко мне персонально, тренироваться, поэтому я тренирую группу, и я, тренируя людей, вместе с ними и сам тренируюсь, потому что я должен сделать так, чтобы люди мне поверили. Я все показываю сам, и люди, видя то, что я делаю, ко мне относятся доверительно. Михаил, могу задать такой вопрос личного характера? У меня 2 сына, ну, уже подростковый возраст, начинаются какие-то проблемы в школе, да, но это вот борьба за территорию ваша, вот эта история мальчиков, да, скажем так. Вопрос-то в чем заключается? Мы всегда говорим, мамы, не надо поднимать руку, не надо бить, ну, промолчи, будь выше этого. Вот как правильно разговаривать с детьми, чтобы не навредить и в то же время, чтобы вот не выросли какие-то там вот хлюпики, которые будут все время молчать? У меня тоже есть сын, правда, он мне, конечно, уже очень взрослый парень. Вот, у него очень хорошие, серьезные там результаты по физической культуре. Вот, мне за него точно не стыдно. Я скажу так. Мальчик, подросток, юноша, парень, мужчина, он должен всегда выполнять физические нагрузки. Это могут быть моральные нагрузки, физические нагрузки. Чем он больше их выполняет, чем он больше борется, тем он больше становится состоявшимся мужчиной, в конце концов. Поэтому, если мальчику говорить, там, нельзя там, драться или еще что-то, это все очень относительно. Естественно, он должен всегда поступать по совести. Это раз. То есть такая тонкая грань. Вот поэтому я и спросила об этом. Как правильно сказать ребенку, подростку, как нужно себя вести в обществе? Да, где вот эта золотая середина? Нет такой середины, я просто скажу одно. Меня улица воспитала, да? И, естественно, в этой среде, в среде улицы есть и плохие ребята, которые даже отморозки есть, а есть совестливые парни, и все находятся в одной среде. Все зависит от того, кто с ним общается и на какие темы с ним разговаривает. Ну, я бы на вашем месте сказал бы так. Вот если меня кто-то, допустим, обидит или еще что-то со мной произойдет, не дай бог, плохое, к кому я обращусь за помощью, как не к вам, мои сыновья. Правильно? Ну, я, кстати, вот так и говорю им. Ну, так и надо говорить. Да. И тогда у них уже будет тенденция, может быть, пойти на бокс, например, или еще куда-то. То есть они уже будут понимать, зачем. Вот есть сейчас такой краеугольный камень. Многие люди сейчас повально там идут заниматься там, ММА, спортивными единоборствами. И тут надо понимать, зачем он туда идет. Если повыпендриваться перед другими, показав всем, что я чемпион, там выиграл на каких-то соревнованиях, и срывать вот эти лавры славы, то это развивает гордыню очень здорово. А если человек идет, у него другая цель, для того, чтобы отстоять свое достоинство, для того, чтобы не потеряться в обществе, для того, чтобы знать себе цену и так далее, вот это же другой вопрос. Тут надо просто разговаривать. Когда человек понимает, зачем он что-то делает, вот в этом случае он делает это все максимально правильно и хорошо. Вот, кстати говоря, об этом хочется привести недавний пример. В нашем соседнем Королеве произошел резонансный случай. Мужчина посреди бела дня ударил женщину с ребенком. Рядом стояла его жена, тоже маленький ребенок, и вот проходящую мимо женщину он ударил. Но аргументируя тем, что он защищал, собственно, свою территорию, свою семью. Женщина упала, ребенок заплакал, все это выложили в социальные сети. Вот когда вы слышите такие истории, ну что первое приходит на ум? Ну, я думаю, что на женщину поднимать руку не стоит, потому что мужчина, он вообще развивает себя как мужчина для того, чтобы
как бы, если вести какие-то военные действия, то это надо равным себе, это раз. Во-вторых, я хочу сказать так, любые действия должны быть по разумению. То есть бывает, человек срывается, потом где-то себе в местах не столь отдаленных локти кусает или еще что-то, потому что у него не хватило ума на эти какие-то секунды. Так вот, мой совет – всегда свои эмоции отодвигать на задний план. Какие бы эти эмоции бы ни были, если эти эмоции могут быть излишней радости или еще тоже может что-то натворить под эти эмоции гнева там и так далее. Все вот эти пограничные эмоции, они нас только разрушают, и самое главное, мы теряем контроль не только над всем окружающим, но еще над собой. Поэтому здесь вот, я думаю, что если бы этот человек не поддался бы эмоциям, наверное, все произошло бы совсем по-другому. Вот, Михаил, мы уже в школе говорили о социальных сетях. Вы ведете свой личный блог и на многих каналах, и во многих социальных сетях. Я посмотрела, вы затрагиваете очень разные темы, да? То есть это и как бороться с обстоятельствами, как бороться с ленью, как правильно любить. Ну, в общем, вы говорите очень правильные вещи, я послушала, мне было интересно. А вот что это все-таки? Жизненный опыт, мудрость или все вместе? Я просто сейчас об этом подумал, это говорит об умении анализировать то, что ты видишь, то есть давать определенную оценку тому, что происходит рядом с тобой. Если у тебя есть эта возможность, значит, тогда, наверное, ты будешь какой-то мудрый или еще что-то. Но то, что я говорю в социальных сетях, это не говорит о том, что это только я до этого сам лично дошел или еще что-то. Я всегда пользуюсь опытом других людей, которые достигли высоких каких-то своих результатов в жизни, которые чего-то в жизни пережили, и их тоже надо цитировать, потому что это все не просто так, они не просто так делятся этим. И поэтому я думаю, что мой какой-то опыт, он собирательный, то есть я не только выберу из собственной жизни, но и, естественно, изучаю как бы других людей, пытаюсь понять, обратить на это внимание. Ну, а часто пользователи благодарят, пишут: спасибо, Михаил, ваш совет оказался действенным, я поступил именно так, как вы сказали в этом видео, и у меня все хорошо. Да, было много, очень часто. Если я скажу часто, то это почти ничего не сказать, почти каждый день. Да, вам бывает приятно такое. Читать такие отзывы? Конечно, очень приятно. Но я скажу понятно, так. что приятно, да? Вот что вы испытываете? То есть вы понимаете, насколько вы полезны людям? Я скажу так. Когда меня люди благодарят, вот, я православный человек, но вот я как бы мысленно, если есть возможность, мысленно я в это время крещусь. Потому что здесь очень важно не заболеть звездочкой, звездной болезнью. Потому что мания величия, человек может пройти все что угодно. Как и я в жизни тоже прошел и огонь, и воды, и все, и тяжелое. Но вот пройти медные трубы пройти почти никому невозможно. Поэтому это наш бич, и, естественно, когда меня благодарят, мне что-то говорят, и чем чаще это говорят, тем для меня, с одной стороны, хуже, потому что не зазвездиться, вот это вот хуже некуда. Ну да, тоже продолжим тогда в этом русле говорить. Вы еще и снимаете ролики, да, о своей деятельности, о боевых искусствах. Вы сами снимаетесь в кино. Вы поете, вы пишете картины, посещаете разные тусовки, скажем так, да. Интересные места, встречаетесь с деятелями культуры. Как вы все успеваете? Хороший вопрос, потому что это одна из фундаментальных вещей, когда человек выстраивает свою жизнь. Дело в том, что нужно действительно задумываться над собой и делать так, чтобы твои мечты превратились в планы. И тогда я скажу, что есть такие вещи в психологии, как намерение, визуализация. Это все естественно работает. Нашей визуализации, нашим намерениям мешают такие мысли-паразиты, которые называются сомнения. А в сомнении есть небытие. Как ты только начал сомневаться в том, что у тебя что-то может не получиться, то это обязательно не сбудется. Дело в том, что мои мечты сначала были, они у меня все воплотились в жизнь. То есть я искренне рассказывал своим друзьям, близким, кто был рядом, что я, например, буду
преподавать там, в США, что я буду там в Азии, в Китае, что буду посещу все страны Европы, и меня будут люди туда приглашать, что я буду персонально тренировать там актеров или очень богатых, я имею в виду, богатых по деньгам людей. И мне все крутили пальцем у виска, говорили, кому ты нужен, вот, и так далее. Это везет только каким-то везунчикам. На самом деле нет. Это все неправда. Надо просто быть надо уметь научиться радоваться тому, что должно произойти с тобой. И тогда уже Бог не может поступить тебе по-другому, Он тебе это даст. Это очень хорошая философия на самом деле, но вы все-таки не ответили, откуда вы берете энергию и силы? Вот. Энергия и сила – это когда человек сам себе планирует свою жизнь, не конкретный какой-то день, а главное, вот план заключается в чем? Когда человек работает на кого-то, на какую-то организацию, на предприятие или еще что-то, то чаще всего, не все, но чаще всего такой человек не особо-то счастлив, потому что он часть своей жизни отдает там, работодателю. И все и происходит из-за того, там, угождает он им или не угождает. Вот такая история. А когда ты планируешь свою жизнь таким образом, что ты живешь для себя, и все, что ты делаешь, это на себя, тогда у тебя появляется время, у тебя появляются силы, и ты можешь распланировать свой, можно сказать, рабочий день. Если сказать, как я условно работаю, то современным языком я скажу, я кайфую. Во-первых, если я прихожу на тренировку, то я вижу радостные лица, которые люди рады меня видеть, и они смотрят на меня с надеждой, что они сегодня получат что-то новое. Если я прихожу еще в одно место, где я тоже, можно сказать, работаю, то я там тоже получаю только положительные эмоции, и моя работа напрямую прям пересекается, переплетается с отдыхом. К сожалению, время нашей программы ограничено. Михаил, не планируете ли написать книгу? Если да, то о чем она будет? Мне много раз предлагали написать книгу. Я не думаю, что я достоин писать ее. Не думаю, что я что-то скажу нового. Потому что книг написано очень много во многие века, и назад, и назад, и назад. И в основном все пишут примерно одно и то же. Я просто хочу сказать, то, что люди написали там столетиями назад, они пережили вот это все и уже на склоне своих лет написали в книгах свои какие-то выводы, и они выложились примерно в то же самое, о чем сейчас думают наши современники, которые тоже пожили и знают цену жизни. Вот я так скажу. Ну а сами кого любите читать, какого автора? Я хочу сказать, в силу моих физических, можно сказать, недостатков, я не могу много читать. Может быть, аудиокниги какие-то. Да, я скажу так. Мне нравятся исторические книги, и в большей степени мне нравятся книги, от которых можно получить пользу. То есть я не приверженец каких-то романов, там, душещипательных или еще что-то. Я в этом не сомневалась. Да. Я люблю читать именно ту литературу, близкую к научной литературе или еще что-то. И поэтому вот сказать про интернет. У каждого про интернет есть свои какие-то оценки. Кто-то говорит, что это, извините, большая помойка, кто-то говорит, что это оттуда можно что-то взять. Человек из информации, которая и в эфире, и которая в интернете, он берет именно то, что ему необходимо. Поэтому, если я что-то листаю, я ищу конкретно то, что мне нужно. И тогда я беру эту информацию, узнаю. Вот. Михаил, огромное вам спасибо за интереснейшую беседу. И хочется, чтобы вы обратились к нашим телезрителям и что-то пожелали. Я хочу сказать, верьте в себя, будьте уверенными в своих возможностях, и не бойтесь мечтать. И если вы будете радоваться заранее тому, что ваша мечта сбудется, она сбудется.
Большое спасибо, Михаил, за добрые слова. Ну, я напоминаю, вы смотрели программу «Вечер у камина» на Первом Мытищинском. Не прощаемся, встретимся на нашем телеканале.